Хорошо, зелень вот здесь, лес рядом. Ну, это хороший вариант для отдыха и жилья. Вполне нормально, это современная архитектура, да? Mm -hmm. Да, все нормально. Я думаю, каждый хотел бы жить в таком доме. Да, хотели бы жить в таком доме, крутой дом. Там э, на, как бы кухня, как студия идет, да. Это гостиница или что это? Это жилые дома. А, это жилые дома. Эм, ну, в принципе. Ну, я встречала, во всяком случае. У нас уже как бы что-то похожее выстраивают, вот, как бы в таком европейском стиле, то, что очень неплохо. Вот, но если будут такие дома, будет еще лучше. Даже если не Киев брать, даже Киевскую область, сейчас очень модно новые такие постройки, жилые дома, высотки. Ну, конечно. По крайней мере, уже не эти хрущевки надо по раз носить. Так что должны быть украшением, если правильно они построены. Они так, как он строит у нас там на Героев Днепра. напрямую прямо на метро строят торговый центр. Так что, если оно все правильно делается, то правильно. Красиво, прикольно. Вы бы хотели жить подобным, да? В принципе, да. Если будут лифты работать и вода, да. все отлично. Ну, это, да, лучше. Вот этот ничего, нормально. Вот это еще лучше. Тут какие-то зоны есть, и детские, и спортивные. Ну, вот такие, да. Дома однозначно красивые, тут и гадалки не ходить. Особенно если описывается городской пейзаж, то, э, то просто красота. Особенно это пейзажик с двориками, со спортивной площадкой. То есть дома красивые, тут и гадалки не ходить. И такое в Киеве, то коза.